ну что, ну заделал я. Вставил коробку. Здесь сверху ровным. Это пока сверху еще будет крышка. Тут попозже сниму. Так, эти проемы, которые вот здесь были, образовались в уголке, я оставил. Здесь кирпич стал наруба. А здесь как бы вот так вот обрезал напополам под углом и вставил его сюда в эту, во всю проему. Ну, всегда хорошо, все держится, все отлично. Сейчас буду крышку теперь собирать сверху и, как говорится, вид делать ему обратный, который был. Потом будем все смотреть. В общем, вроде все получилось. Пока так. Сейчас будем доделывать. Продолжим.